Проплывешь. Нет, правда. Спиной. Ребят, пошла запись. Пошла запись, я всегда. Пошла запись. Окей, а что мы снимаем? Как нас кусает Видали? Все прошли. Носа, асима, себи, мата. Как, в какую сторону плыть? Тихо, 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 тихо. Ну давай. Вот так. Теперь мы задом наперед. Ничего страшного, так хоть видишь, куда плыть. Главное, что плыли, без разницы задом, передом. Тихо, Леня, не падайте, нет! Стоп! Я не хочу, я хочу жить еще. Тихо, тихо, сейчас развернемся обратно. Титаник! Тихо, не кричи. Да. Нет, пойдемте вниз по реке. Куда мы? Там опять бревно, мы там застрянем, и я боюсь. Ты сиди там, надо пройти. Вань, ну развернись, да, стой. Да не этим бревном надо Во-первых, мы разворачивать. плывем боком, и если мы будем продолжать так плыть, Тихо, тихо. развернемся. Кристи, сядь, пожалуйста. Если не будешь кричать, сейчас все нормально поплывем. Все развернулись. То есть ты сейчас винишь меня, то что я во всем виновата? Давайте не буду. паникуй. Я думаю, ради передачи. Да Правее, чё правее. вы гоните на Правее. Ваню? Не паникуй, все. Вань, от тебя левее. Вань, от тебя левее. От тебя левее, еще. Теперь Вот, выравнивай, еще. выравнивай. Нет, еще надо. Вот теперь выравнивай. Выравнивай быстрее, сейчас мне сук убьет. Наклоняйтесь, наклоняйтесь. Тихо, тихо. Берег, Так. Пригнитесь только, блин, сейчас это берег. Тихо, тихо, буксуем, буксуем. Буксуем. Да буксуем. Подожди, Вань, не ори так. Ваня, у тебя не прокачанный скин. Не верю. Да блин, да, ну он гребет хотя бы. Давайте по фотку сидим, выключай. Давай, фотографируй.